Скрипка издергалась. И вдруг разревелась так по-детски, что барабан не выдержал. Хорошо, хорошо, хорошо. А сам ушел, не дослушав скрипкины речи. Шмыгнул на горящий кузнецкий и ушел. Оркестр чужо смотрел, как выплакивалась скрипка. Без слов, без такта. И только где-то глупая тарелка вылязгивала. Что это? Как это? А когда геликон меднорожий, потный, крикнул: «Дура! Плакса! Вытри!» Я встал, шатаясь, полез через ноты, сгибающиеся под ужасом пюпитры. Зачем-то крикнул: «Боже!» Бросился на деревянную шею. Знаете, что скрипка? Мы ужасно похожи. Я вот тоже ору, а доказать ничего не умею. Музыканты смеются. Влип как! Пришел к деревянной невесте голова. А мне наплевать. Я хороший. Знаете, что скрипка? Давайте будем жить вместе.